Всем здоровья, пацаны, снова. Вот я сейчас уже пошел в школу, это сегодняшний день до сих пор. И вот у нас что творится. Вот мой дом, я вышел. Жесть, у нас так красиво сейчас. Снег. Он все тачки заметены, все, пипец. Класс. Я пошел на остановку. Ожидаться автобуса. Ехать в школу. Вот я иду. Иду. Он там на наши ходят. У нас. Он там очищает снег уже. Все. Пипец. У нас погода снежище валит. Пипец. У нас уж все сугробы по колено. Жесть. Просто пипец. Ого. Пипец. Вот так вот я иду в школу. Ладно.